Сосновоборске взялись за восстановление уличного освещения. Кованые фонари начали переделывать. Напомним, что еще этой весной мы рассказывали о том, как ветер срывал плафоны в городе. И это были не единичные случаи. Тогда, как нам пояснили в администрации города, при изготовлении плафонов не учли ветровую нагрузку, в результате чего ветер расшатывал и отламывал посадочные места, на которых они стояли. А происходило это потому, что при производстве уличных светильников был использован недостаточно толстый металл. Но уже сейчас идут восстановительные работы, в процессе которых меняют заказанные ранее утолщенные наконечники фонарей. Всего необходимо поменять 7 таких наконечников, на которых стоят плафоны. Установка происходит по мере их производства. Часть уже установили. Окончательно работы завершатся в конце следующей недели.